успели. Просто не звони, все. Это может быть опасно. Значит, ты все-таки что-то знаешь. И Варвары. Я Ясень Страшилки. Фантайм Фредди и Бон-Бон. Давид Кей. Вика Сорвика Лайк. София Петкалетти. И дневник Карины. Спасибо за просмотр, друзья, и до встречи на канале Непета. Сонь, ты что творишь? Мам, прости, я вся мокрая теперь. Что это, мама? Она что, соленая? Мне глаза щиплет. А ты думал, это кто? Я подумала, что это кто-то другой. Другой? Кто, например? Я не знаю. Свет погас, я испугалась и спряталась за диван. Сонь, что маленькая? Надо было зажечь. Блядь, что это за бардак кругом? А Алена где? Алена, подтверди. Ну, так и было. Вот ее платье. Какая еще кукла? А, та маленькая, что ты держала в руке? Да. Сонь, вы хотите сказать, что вы напугались этой маленькой куклы? А это что? Эту куклу вы испугались? Это она. Сонь, ну это просто смешно. Она, конечно, страшненькая, но не до такой же степени, чтобы от нее за диван связать. Она одержимая. Поэтому мы приготовили для нее соленую воду. Так, девочки, все. Больше никаких ужастиков, никаких кукол. Я сейчас эту куклу отнесу в машину. Папа, она может выбраться оттуда. Соня, не выберется. Я положу в багажник, а завтра поеду и выброшу в контейнер. Это не поможет, ее нужно сжечь. Ну хорошо. Завтра утром разведу костер. Как раз нужно сжечь сухие. Платье. Ну, правильно. Мам, там какие-то странные звуки за окном. Кто-то вышел? Нет. Наверное, это она вышла во двор. А это что за визит? Я пойду подальше. Мама, папа! Где они? Это опять эта дурацкая кукла. Я уверена, что это она что-то сделала. Смотри, тут точно такая же визитка валяется возле багажника. Ты не захотела со мной играть? Ты захотела меня уничтожить. Значит, теперь будешь играть с моей подружкой. Но опять этот звук. Мне кажется, его где-то уже слышу. Где? Я знаю, что это за кукла. Когда она на тебя посмотрит, нельзя шевелиться. Что? Не шевелись.
хочу это сделать. Я должна знать, что случилось с моими родителями. Может, не надо, Соня? Итак, ребята, спасибо за просмотр. И это конец этой серии. Если хотите продуктов, то поставьте, пожалуйста, лайк. Ну или посмотрите это видео. Следующее видео будет... Сегодня будет еще одно видео. 2. Так что вот так вот. Спасибо за просмотр еще раз. И всем пока-пока.